Быть поэтом — это значит тоже. Если правды жизни не нарушить, рубцевать себя по нежной коже, кровью чувств ласкать чужие души. Быть поэтом — значит петь раздолье. Чтобы было для тебя известней, соловей поет, ему не больно. У него одна и та же песня. Канарейка с голоса чужого, жалкая, смешная побрякушка. Миру нужно песенное слово, петь по-свойски, даже как лягушка. Магомед перехитрил в Коране, запрещая крепкие напитки. Потому поэт не перестанет пить вино, когда идет на пытки. И когда поэт идет к любимой, а любимая с другим лежит на ложе, благую, живительной, хранимой, он ей в сердце не запустит ножик. Но горя ревнивою отвагой, будет слух насвистывать до дома. Ну и что ж, помру себе бродягой. На земле и это нам знакомо.